Привет с разрушительного ранчо! Еще один год проскакал мимо, и сегодня мы исполним ежегодное наше новогоднее дельце. Сожжем рождественскую елку расчудесным способом! Рождество прошло, а мы на ранчо верим в переработку рождественских елок. Привет с разрушительного ранчо. Ушел год, а каждый Новый год мы встречаем сожжением елочки. И в этом году мы сделаем все интереснее с помощью взрывчатых игрушек. У нас кучка совершенно сухих рождественских елок, и мы напихали в них взрывчатки где-то на $100. Только что село солнце, и у нас тут 6 елок. В прошлом году 3 было, теперь вот удвоили. И развесили по деревцам взрывчатые украшения. Привет с разрушительного ранчо. Каждый год после Рождества у нас празднование Нового года, в честь которого мы сжигаем кучу елок. Этот год их 8. Мы вытащили в поле и сложили в кучу рождественские елки. Добавили фейерверков и сейчас зажжем. В этом году всего раза в 3 больше, и высота теперь тройная. Тут, наверное, метров 5. Блинский еж! Будет очень сложно повысить планку в следующем году. Я думал, как нам мощнее прошлогоднего сделать, и такой, а чё если взять 100 елок и сложить из них мега-елку? Она мега-мега! 10 с кепкой метров высоты! И 100 с лишним елок там кучей! Это, кстати, первый год, когда пришлось разрешение от пожарных получать. Мы его получили. Обычно ездим по городу, старые елки собираем. За 8 часов 20 елок подбирали. Но в этот год поехали на елочный склад, сказали, мы заберем весь ваш неликвид. И вот все, что они не продали, мы купили. К слову о покупках и поджогах. У ролика спонсора нет, так что я футболку сделал. Написано: эта футболка огонь, эмодзи. В описании ссылка, футболки распроданы уже, у перевода тоже нет спонсора, так что, ребят, чеканную монету можно закинуть на Яндекс.Деньги или Patreon, в описании ссылочки. Надо ж помочь с деньгой на эти дурацкие купленные елки. А что мы еще купили, ща я покажу. Каждый год мы старались находить новый способ поджига наших елок. В этот год решили привязать ракету к этой трубке. Тросик идет прямо к елке, вот так будет. Прям до туда. Да будет пламя. И что дальше пойдет? Ракета шутиха промчится прямо вот до сюдочки. Сюдочку мы, возможно, полили горючкой. Елки и так-то горят хорошечно. Но стоит добавить чего-то эдакого, вот тогда пойдет жара. И у нас не только дерево горючим забрызгано, но еще тут фитилями все опутано. Белые, значит, это быстрые, а зеленые медленные, чтобы четко по времени отмерить и поджечь. Особые украшенница нашей елки. Ёлы, вот шикарный-то Новый год получится. Значит, сейчас ждем прихода темноты и начинаем праздновать в стиле разрушительного ранчо. Увидимся через часок. Вот сейчас прям идеально, идеально прям. Достаточно темно, чтобы шикарный огонь смотрелся, но достаточно светло, чтобы все видеть. Но сотрудника Дрюхи еще нет, а он сказал, хочет поглядеть. Так что ждем сотрудника Дрюху. Ну, спасибо тебе, сотрудник Дрюха. Дрюха наконец-то появился, так что мы готовы, но позвонили с пожарной охраны, говорят, ща мы приедем. Так что, ну это хорошо же. Хорошо, на всякий пожарный. Значит, мы почти готовы, вон видите фонарики. Все там взбудоражены предстоящим шоу. И скоро
Мы зажжем наш Новый год. Класс, Лан, все отлично. Это пожарники? Это пожарники. Пожарные уже тут. Я тут понял, зажигалки нету. Вот наша шутиха, прилепленная к трубе. Да. Окей, подойду вот отсюда. Подожгу ракету и посмотрим, доберется ли она, подожжет ли. Погнали! С Новым годом! Сзади уйди! Надеюсь, сработает. Фонарик держать? Нет. Ну, блин! А, зажгло! Чуть зацепило! Ну, блин, иногда... А, нет, огонек в траве рядышком. Смотри, костерок образовался. Лады, не сработало. Попробуй сейчас чего-то чуть поопаснее. Может, получится чуть сблизка поджечь. Да, о, пошла! Да, блин! Голый! Вот это матерый костер! Боже! Сзади, кажись, костерок уже. В прошлый раз было... кажись, 20 всего елок. А теперь 120 примерно. И горят они намного дольше. Уже офигеть долго горит. Прошлый год полыхнул и все. Тут бы уже прогорел. Да, тут елок было столько впихано, что горит вовсю. Огоньки в травке вокруг так красиво мерцают. Хорошо, что пожарные с нами. А вон там еще один. Чел, ну фотогигиеничность бешеная. Видишь, вон костер. А там еще же ракеты у нас. Еще не рванули. Еще не дошла? Нет. Еще бабахать будут. Когда бабахнет? Скоро. Вот эти раззадорили костер. Пора мини-костры тушить. К счастью, они легко сдаются. А вот кавалерия займется крупными. О, вы гляньте на эту пшикалку, милота какая! Да, эти у нас на сладкое были. А, к ним фитиль длинный шел. Так точно, капец он долго горел. А потом 10 за раз жахнул. У них на морде водомет стоит. Можешь попробовать? Да. Держи. Так целиться, так вертеть. Вот сюда жми, вот так палить.
А я мимо всего фигачу. О, крутотень какая! Прям куда хочу она бьет. Вау. Да ты крут! Классно! Ща прогорело, и видно, сколько там деревьев-то было. Целая куча стволов. С ума просто сойти. Но вы гляньте, как эпично сотрудник Дрюха смотрится. Блин. Вот это всем героическим кадром кадр. Ну, надеюсь, 2019 был у вас шикарный, и надеюсь, 2020 будет даже лучше. Но знаете, что сделать его еще лучше? Футболочка такая огненная, ссылочка в описании, продавать их будем 3 дня всего, а потом их не будет уже никогда. Блин, а жарко тут. Прям очень-очень жарко. Ну и круто очень. Проблема тут состоит в том, что в следующем году придется нам чего-то еще больше делать. А чего бывает больше сотни с чем-то деревьев? И куча фейерверков. Спасибо за просмотр ранчо. Желаю вам счастливого Нового года и шикарного 2020-го. Люблю вас и до встречи!